Дан, привет! Чао. Проходи, Эмма. Ну вот мы и встретились, красавчик. Ты выглядишь прекрасно. Даже дыхание перехватывает. Фу, совсем тяжело дышать. Пожалуй, расстегну одну пуговицу. Или даже две. Извини, Эмма. Я не услышал, что ты сказала. Мне хочется чихать. Что с тобой? Неужели ты простыл? Прости, я вспомнила, что мне нужно бежать. Ну вот, она ушла от меня. Когда же все это закончится?